Хотелось очень много потребителей э, с просьбой э, обстежить все торговельные заклады именно города Киева. То есть гипермаркеты, супермаркеты большие, маленькие, вплоть до Мелково. Ну и в, мы совместно с телеканалами выезжали время от времени э, на эти обстежения. В одном из супермаркетов мы обнаружили производителя iPatry. коньяк от Петри именно, то в Симферопольский виноконьячный завод, который нас ну, немножко навел на какие-то подозрения. Что, как, почему аннексия Крыма произошла, а указывается производитель в Крыму. Но уже получается сам производитель лице Сергея Владимировича отреагировал молниеносно. Они обратились к нам с письмом, в котором изложили ситуацию, почему, что, ну, с чем они столкнулись на данный момент, что они переехали, перевезли мощности. Они пригласили наших инспекторов приехать к ним на завод и полностью исследовать завод. Весь, то есть предоставили документы все, которые э, полностью опровергли то, что это фальсификат, то есть э, и которые подтвердили качество действительно этой продукции. Э, то есть мы в принципе можем сейчас заявить, что продукция Симферопольского виноконячного завода перевезена, действительно производится в Украине, в Щорске, и она отвечает качествам, государственным нормам, стандартам по всем показателям.